Ну все, мое терпение лопнуло. Каждый раз помнить о том, что у меня где-то не выключен свет в моих дальних комнатах. Ой, уже давным-давно появилось очень классное решение этой проблемы. Многие не знают или забывают о таком нужном маленьком выключателе, который называется мастер свет. С помощью этой системы мы гаснем везде свет и спокойно уходим из дома. О стоимости этой системы пиши в комментариях, я обязательно тебе отвечу.